Тортуга, флібустієр, мацик. Скільки всього смачного. Але ми будемо готувати сьогодні не менш смачні речі у кулінарному туризмі. Ми знаходимося у розважально-оздоровчому комплексі Підкова і приєднуйтесь до нас. Поїхали. Розважально-оздоровчий комплекс Підкова це замок задоволень. Загальна концепція закладу розрахована на можливість повноцінно відпочити із друзями або сім'єю. Підкова це готель на 17 номерів: паб, кафе, більярд, басейн, сауна, двохповерховий літній майданчик і, звичайно, ресторан. Розважально оздоровчий комплекс підкова по праву вважається перлиною рівного, користується заслуженою любов'ю рівнян та й місцем шляхетного відпочинку. Під'їзд до будівлі комплексу досить зручний. Своє авто можна пропаркувати не тільки на подвір'ї закладу, але й у внутрішньому дворі. Нічне паркування під охороною. Заклад дотримується високого рівня обслуговування, максимального комфорту, справедливих цін. Це все, а іноді і просто цікавість викликають бажання приїхати до підкови не один раз, а відвідувати заклад постійно. Підкова, вдалий вибір та ваше джерело енергії. Питание усим, тоже наш кулинарный турист продолжается, мы в Підкові и сегодня вот у таки с Эдуардом Жамакучаном. Рассказываю, что сегодня у нас? Готовим курочку в горчичной сырной корочке. Берем куриное филе. Угу. Есть такой маленький секретик. Все, что сухое, <клес> сухое мясо, сухая рыба, сухая курица, мы ее берем, прокалываем зуботычкой нашей. Угу. Це і заполняем соевым соусом. Соєвий соус пропитывает волокна, ізнутри, і у нас блюдо вже становится как будто ты ножку ешь. Ага. Ну, Клево так з філейки зробити ніжку. Да. Курячу. Трошки поперчим. Причем для цього повітря. Так потрібно лише е, зубочистка, ну і соевый соус. І, в принципі, все. і філешка перетворюється на возьму. Бис, Отправляем да. на портвешок, сбрызгиваем оленью и, и ставим в духовочку. Ну, у нас духовка модная. Дома у вас такой модной, думаю, нету. Ставим на 10-15 минут, нам надо довести до полуготовности. Это про такой духовки. В дома, само собой, сейчас у тебя Не, дома тоже 10-15 да. минут. Как только видим, что белок, коллаген начинает сворачиваться, угу. то есть курочка начинает белеть, все это уже у нас примерно полуготовность. Угу. В этот момент мы делаем соус. Так. Ты берешь. Я беру. Сковородку. Так. И сюда. И сюда соус состоит горчица в зернах и ворошки. Багато? Где-то две чайные ложки. Две чайные. Ну, спробуй на око. Раз. Раз. И два. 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 Прошу. Так. Сколько? Лей, скажу, хватит. Лю. Льешь, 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 хватит. Получается 4-5 столовых ложек. 2 ага. столовые ложки герчицы приблизно и 4-5 ложки. Быстренько мешаем. Ну, запах уже есть. И трошечки конечку. Коньяка, если дома Стряжки. нет, можно вино, можно ликер, можно виски, но не водку. Все, відставляй. Соус готов. Ну, швиденько готується соус. Ми його солимо. Ага. І перчимо. Сіль і перець. Одставляю, тут теж плита включена. Все, філій. Отже, ще раз нагадаю, тут гірчиця, вершки, трішки алкоголю, але не горілка і сіль перець. Так. Yeah. Соус готовый. Все, в это время ждем, когда курочка допечется uh -huh. до полуготовности. Поливаем соусом и сверху два кусочка сыра. Uh -huh. Все. Дальше сырок плавится, и мы уже готовы отдавать. Uh -huh. Можно сделать декор. Так. Декор мы сделаем из сливок и закрасим сливки каким-нибудь цветом. Цвет у нас будет оранжевый. Куркумы добавим. Куркума или карри. Класс! Достаем курочка. нашу курочку. Уже время подошло. Так. Достаем, но духовку не выключаем. Угу. Наша курочка. Наш соус. Так, соусом мы полываем курку. Да. У нас получается соус должен остаться на курочке. Для этого мы завершаем наше блюдо кусочком сыра. Сыр расплавится угу. и сделает, можно сказать, такую броню. Ага. Классно. Два кусочка сыра. И, и снова туда. Буквально две 3 минутки и наше блюдо готово. А пока сделаем декор. Так. Что? Чтобы мы его украшали, берем вот это вае. Вае. берем. Ложки. Наливаем. Сколько? Давай ложки 4. Чайных столовых? Столовых. Ну Давай три, все. И куркама для цвета. Сюда можно, если вам интересен вкус, да, сюда можно добавить еще чесночка трошки для того, чтобы усилить вкус. Мы uh -huh. ну, просто же посолим, поперчим, размешиваем и чуть-чуть увариваем, чтобы имел консистенцию соуса. Uh -huh. И чтобы куркума приобрела, отдала свой цвет точнее. Вот а, ты кажешь, можно чеснок, можно щет сюда шесть кидали, чип чи, чи можно сам соус? Не, не, можно все что угодно. Можно вместо паприки, ой, вместо кари кинуть паприку. Uh -huh. Тогда у нас будет соус красноватый. Uh -huh. Но так как у нас курочка, нам нужен больше такой кремовый цвет. Uh -huh. Он больше подходит. Плюс куркума или кари, она курочки больше подходит. По вкусу, так? Да? Смажем мы, как? Долго? Нам Нас надо далеко. цвет, нам надо цвет. Мы сейчас по цвету смотрим. Добавляем. Так. Ты думаешь, Более я же такое же. Я делаю? Я это первый раз делаю. Так, пограться. Я думал, в телеке в первый раз. Я люблю экспериментировать, особенно это у меня началось еще с детства, когда меня мама оставила дома самого. А еды не было. Ушла она в школу, она любила, она у меня учительница, любила уйти в школу и прийти в часов 10-12 до ночи. Ой, я сижу голодный. Я в 8 или в 7 лет сам придумал рецепт вафель. У меня О. была вафельница. Я сам придумал рецепт, как потом оказалось, через три года, когда я дорвался уже до книжки, что я правильный рецепт придумал. Это тебе сколько это было? Семь или шесть, или восемь, вот где-то так. Ну вот, видите, обычно а боятся детей оставать дома, еще и з сырниками біля плиты. Так мама приходит ночью, боже, она перепуганная, боже, бедный сыночек, голодный, а я сижу такие как дитя. Мам, мама лапой будешь что <свят> с чайком, иди себе чай поставь. Все, достаточно. Так, ось смотрите, Такий колер. має наш соус. про приємного жовтого кольору шикарно так, будем кульку... викладати. Угу. я вже якраз готуюсь и полываты угу. да таки свой рідный панцир сделай все нашей курки да трошки мы може би передержали на минутку Ну, зараз мы красивенько разрежем дело панцирь вернем на свое место mm -hmm. Итак, так можно так берем так небрежно ляп и ложкой ляп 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 ух uh ты -huh. ну с таким бы я справился это точно. Да, тут главное не бряшно. Mm -hmm. Уже все? Сейчас мы будем играть с прекрасным. Uh -huh. Редисочка тоненько порезана. Так. Угу. И травичка. Травичка. Куда же без зелена? Травичка Либо. у нас тимьян, Спинка. розмарин. Очень хорошо сочетается как с курицей, так с рыбой, так и с мясом. Такая так вышла себе галявина. Галявина с куркой. А все таки дело. Дивіться, такий вигляд вона має. Готували ми це недовго, швидко. 15 хвилин Лопу. потолок. Виглядає апетитно і я б сказав би, дуже навіть по оригінальному. В таких хороших пастельних тонах. Пастельних тонах. Ну не бійтеся експериментувати на кухні. Вже Едік вам це довів. Сім років саме так народився шеф-кухар Підкови. підкове. <постель> <Бачного. стовпи> <постель> Продолжим готовить в Питкове и, разумеется, в кухне. Эдик, что сегодня? Сегодня мы приготовим рыбку, но дело не в рыбке, дело в гарнире. Гарнир у нас будет состоять из кабачка. Если у вас есть цукини, то еще лучше, потому что цвет будет зеленее. Но мы сейчас такие домашний вариант делаем. Мы готовим с кабачка. Рыбка может быть любая. Ну, желательно хотя бы морская пусть она будет. Мы режем наш кабачок. Дуже тонесенько. Как чипсы. Чем тоньше вы его нарежете, тем быстрее вы приготовите. Если у вас есть дома слайсера, а слайсера у вас дома нет, то вручную. То вручную. А если все-таки есть, смотри, пармезан, половина этого дела. И сливки. Ну, ложки 3 столовых. Хоп. Сюда. И еще трошки. Чем больше пармезана, тем вкуснее. Нет пармезана, киньте обычный сыр. Нет обычного сыра, но не вожака. Купите сыр. Вожки ты когда-то. Да. Сколько? Три столовые ложки. На око. Ну все на око. Оп, оп, оп. Ну что ты думаешь? Как раз три столовых и налил. Ну и сейчас вершком. Леп. Все, теперь столько. Uh -huh. Перчик. Перчик. Все, как всегда. Перчик я вам советую брать. У дома у всех есть uh -huh. свежемалоны. Тогда аромат будет интереснее. Так, и берем... и перемешиваешь руками. Давай, пачкай руки. А -а -а. У всех дома должен быть всегда пергамент, пищевая пленка и фольга. Якщо немає, уже побігли в супермаркет Там. найближчий. Стойку дорого. Ну, давай еще одну для пущего. Угу. Хоп. Все, выкладываем. Вот сюда. Мы смазали трошки олейкой. На всякий случай, чтобы не пристало. Пергамент бывает разный. Бывает сегодня классный, все от него отходит, а завтра, смотри, мы, дабы нам красиво это сделать, будем вот так, нахлёст. Ага. Она. Оп. Живот, ну, кухари все мае бути гарно, вышукано. Да. А я Вот б... все, ты уже побежал. Вот так. Кружочек. Чик. С так, да, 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 обязательно. Улитку знаешь, как делать? Угу. Так, так. Пошла так. пирамидка. Хоп, хоп. И остань Все. Это дело. Мы забегаем при 160 градусах 15 минут. Потом... Если вы хотите это дело ускорить, то есть к вам уже идет там тетя Фроси, баба Маша, помываля. все хочет пробовать. Все хочет пробовать. Вы берете, нарезали на сковородочку водички. Чуть-чуть припустили, uh -huh. то есть довели до кипения, все сняли, то же самое выложили, и тогда надо будет 5 минут. Uh -huh. И просто если вы уже ставите в духовку в таком деле, не 180 градусов, не 160, как мы сейчас, потому что мы сейчас будем готовить. Оставите 180, и тогда просто корочка румяная uh -huh. появляется. Сейчас все мы отлично. отправляем это дело. У нас духовочка с вентилятором, поэтому мы кладем ложечки чтобы нашу бумажку не сбывало. И все. 15 минут. Пока это дело там происходит. Мы, мы разбираемся с рыбкой. Рыбка. Любая рыбка любит лимончик. Лимончик что дает рыбке? Белочек начинает сворачиваться и плотность рыбки увеличивается. Рыбка -а -а. у нас сыпаться не будет. И опять же соль, перчик. И он у нас размаринчик остался. Здесь будет вот так. Все. Когда у нас э, будет наша гротес сукини готова, мы сверху Рай, на взял, него кабачки. Сверху на него рыбку. И еще 5-7 минут uh -huh. рыбка запекается. Рыбка у нас состоит из одного белка, запекается вообще недолго. Тем более толщина у нас маленькая. Можно лосось, можно сибас. А можно карпа разобрать на филеечку. Можно там мерлузу, что самое дешевое. Все, что хотите, все подойдет. Любая голубая. На что? у вас грошей в Гаманси? А хотите осьминога за миллион долларов. Все. Ждем. Чекай. Возвращаемся к нашему блюду. Будем доставать наш гратен. Посмотрим на него. Надо, после мы снова таки вот туда повернем. Правда? Гротенчик, наш готовчинку, как говорится. Сюда рыбку. Так. Кидаем. Хоп, наверх. И мы вот так. Опа. Опа. Все, можно уже гости выносить. Будет такое с Японии, как будто сырая рыба. Готовая овоща все, включаем на 180 уже, чтобы запеклось. 5 минут и готов. Не надо готова? Рыба уже готова, достаем. О, Жалко, камера красавец. не передает запахи. Ага. Так было еще с розмаринчик почуяла. А запахи тут. Mm -hmm. Так, чтобы это дело снять. А все такие ритуал специальный был с ложками, да? А получается, там дует. Ага. И оно так. А я думаю, это так треба, чтобы краще выготовалось, так две ложки в духовку. Хоп. трохи розстоялось але лиш ну це ж я я оце викладав це все естественно тут тобто так оп опс тут у нас есть чернозем Чорнозем. От Можеш горочку виложити куда-нибудь сюда глубоко черноземчику нашу да. украинскую атаку выложил горочку и вставил листья как будто растет оторви там Верхушечку маленький. так такий. Да, такий. такий пробивається. О! Скрізь. Естетика, друзі, найголовніше в страві. Не стільки смак, а, а те, наскільки ви зможете її. А чорнозем у нас це все лише хліба маслини підсушені. Такий собі секрет. Такий собі. Ну що, едик, вийшло класно? Пора куштувати. Смачного нам! Розважально оздоровчий комплекс Підкова. Це замок задоволень, який гостинно запрошує усіх бажаючих на різноманітний відпочинок. При створенні закладу головним бажанням було надати відвідувачам максимальну кількість різноманітних, корисних та цікавих послуг в одному місці та за доступними цінами. Знайти підкову просто місто рівне вулиця Івана Підкови, 17 а